сон покинул нас. Нарушен мой кислотно-щелочной баланс, и вот теперь болят желудок и душа. Хочу спросить, как баланс мой помешал? Я говорил знакомый друг грузин Ревас. Тбилиси пишут, что плохие дела у вас. А я сказал, а наша пресса донесла, что на холмах Грузии лежит ночная мгла. Пишут они за рубежом, нам враги аппаратом. Пишут, будто к нам грузины шлют неправильный боржом. Дескать, стали проверять, спинут боржом разбавлять. Санитарный врач загнулся и решили не пущать. И сказали нам шабаш, лучше кушайте лаваш. А взамен боржом опейте наш C2H5OH. Боржом, разве вкус твой хуже вкуса пепсикольного? Боржом, что ж там химики нашли в тебе крамольного? Еще сказал знакомый друг грузин Ревас, вы россияне, цены ломите за газ. А я сказал, кто я вам, вами дорогой? Перемай газ прямо вместе с газовой плитой. Ну что тут скажешь, а тут скажешь, что не бах. Свихнулась, что наших мокрых голова. Как лыжины, кавказцы, чур, москали. Эх, мои гадушки, свободные огневки. Пишут внешне, как хитер, ранкомарный экспортер. И у нас от их товара аллергия и запор. Ответит, чья вина, ищет крайнего страна. У меня жена грузинка, я спрошу с ней, я сбала. Да еще один сын, на две четверти грузин. Плюс две точки, а положим, сыпят воду мне стряхни. Представьте, рай красоты, ангелы поют. Беседки Пушкин с Руставей чачу пьют. Как выпьют, они скричат, раздвинув облака. Эй, там наш кумир, не валяйте дурака. Рай, не важно, русский чуча, армянин. Рай, он ведь как СССР, на все ходи. А в центре там фонтан окровный все ружо. Нет цветы, но в фонтане бьет баржом. Баржом. Широко известна марка легендарная. Баржом. Так что же плачет служба санитарная? Я мысль дела не в кавказцах, в Москве. Сдается мне, что здесь все дело в дураках. Их дураки, а также дураки у нас. Еще покажет нам дурацкий мастер-класс. Я съем хинкали и горячих хачапур. Живу как бог на перекрестке двух культур. И, кстати, запью украинской горилкой шашлыки. Пока ее не запретили дураки. Садахар, чему, Борджимон?